Ребят, всем привет, это мое новое видео. Рад вас всех видеть. На канале уже практически 1000 подписчиков. Для меня это безумный результат. Я благодарен абсолютно каждому. Спасибо, что смотрите, ставите лайки, пишите комментарии. Это очень сильно мотивирует меня снимать какой-то контент, возможно, полезный, возможно, интересный. Надеюсь, вам все нравится. В этом видео, как вы уже поняли из названия, я хочу ответить на вопрос, что я вообще думаю по поводу того, чтобы вернуться в Россию. Приятного просмотра. Погнали. В общем, хотел бы я начать с того, что я не планировал снимать подобное какое-то видео на тему о возвращении в Россию. Но, как вы поняли, планы немножко мои изменились. Все, наверное, началось с момента, когда я увидел блогера своего, очень любимого, которого я смотрю на протяжении, наверное, всей моей миграции, около 2 лет где-то. Этот парень, он, получается, с моего же города, с Находки, и он получил грин-карту и уехал жить в Америку, в Нью-Йорк, работать, развиваться и в целом получать ту жизнь, о которой многие мечтают. Жил в Нью-Йорке, в прикольной квартире в какой-то интересной, у него была какая-то интересная, классная жизнь, работа, и в целом он занимался чем-то очень каким-то интересным, не знаю. И в моменте, что для меня, конечно, странно, но я ни капельки не осуждаю его действий, я только поддерживаю любые вообще действия, изменения и начинания. Он принял для себя решение уехать из Нью-Йорка и вернуться в Находку. Это небольшой город на Дальнем Востоке, население в нем в районе, наверное, 100 с чем-то, возможно, 1000 человек. Это небольшой город с одной главной улицей. В целом он, конечно, классный. Я люблю Находку. Я с удовольствием еще не один раз вернусь туда и приеду к родственникам повидаться. Но для меня просто Нью-Йорк и следующий этап Находка — это немножко странно, потому что, я думаю, это объяснять даже не надо, как будто бы для меня это шаг назад. Но в целом, опять же, я абсолютно адекватно отношусь к любому решению, но, опять же, я ни капельки не против того, что он делает. Это выбор абсолютно каждого человека. У меня вот был выбор поехать в Аргентину, у него был выбор поехать в Америку, и дальше у него выбор вернуться в Находку. Я абсолютно могу понять его, могу понять причины, почему это происходит. И в целом это видео про то, почему такое может произойти. Абсолютно с каждым иммигрантом, абсолютно с каждым, кто уезжает за лучшей жизнью, не находит ее, возвращается и находит лучшую жизнь там, откуда он начинал. Иммиграция и смена своего родного города, своей родной страны на страну с другим языком, с другим менталитетом, с другими какими-то бытовыми вещами. Это достаточно тяжело и не каждому, наверное, под силу, не каждый с этим справляется. Если ты иммигрант, встречаться с очень такими глобальными проблемами, как и в психологическом плане, так и в бытовом каком-то плане, потому что очень много что не так, как ты привык делать. Если ты, например, переезжаешь уже в каком-то сознательном возрасте, а я считаю, что я переезжал уже в сознательном возрасте, то какие-то вещи, к которым ты привык, достаточно сложно научиться делать абсолютно по-другому. Это отражается во многих мелочах. Например, для меня было удивительно, что зачастую люди, например, в Аргентине ходят и отдают свои вещи в стирку, в прачечную, да. Причем на испанском я даже знал, как это сказать точно, но на русском я забыл. Это вообще очень прикольно, на самом деле. Оказалось, ходить в прачечную, сдавать вещи, тебе их отдают на следующий день стиранные, глаженные, чистенькие, с приятным запахом, а ты вообще практически, грубо говоря, ничего для этого не сделал. В общем, я все это веду к тому, что я предполагал, что путешествие, жизнь в другой стране, с другим языком, которого ты вообще абсолютно не знаешь. Это будет что-то невероятно интересное, что каждый день будет пролетать невероятно быстро. Ты будешь каждый день что-то новое изучать, что-то будет постоянно меняться, все будет интересно, круто, весело и радужно. Но на самом деле это далеко не так. Да, возможно, для вас это было очевидно, как некоторые напишут мне, но у меня не было такого опыта, в моей голове это было абсолютно по-другому. И оказалось это так, что это все интересно, круто,
первые какие-то там месяцы. Дальше это все равно становится какой-то рутиной, только с еще большими какими-то, знаете, заморочками. Типа, нужно что-то решить, бытовой вопрос, сдать машинку там, например, клееную в ремонт, а ты приходишь и нет интернета на телефоне, и тебе приходится полчаса объяснять, что тебе нужно сделать, что сломался мотор и тому подобное. Ну, короче, вы поняли, о чем я, к тому, что как будто бы все те вещи, что ты мог сделать очень быстро в своей стране, они очень сильно усугубляются незнанием языка, менталитета и прочего. За 2 года со мной произошло столько вещей, и хороших, и плохих, сколько не происходило за 10 лет моей жизни в моей родной стране. На этапе, когда мы были в Казахстане, мы уезжали через Казахстан, Кыргызстан и потом уже в Аргентину, был один момент, который я вспоминаю достаточно часто, когда становится тяжеловато. Это момент, когда мы только пересекли границу с Казахстаном. Был сильный ливень, мы сидели в машине, у нас не было интернета, это было там плюс-минус ночь, утро раннее, не было интернета, лил дождь, мы не могли поменять деньги, потому что мы не знали, где это сделать. И на тот момент я сидел и думал, типа, что за жесть? Давно не было такого ощущения, что я вот в какой-то панике, у меня нет денег на бензин, я не знаю, что мне вообще делать. Там дождь, мне негде спать, я сижу весь уставший, весь измотанный. Просто не знаю, куда мне дальше двигаться, потому что я бесцельно пересек границу, грубо говоря, да, была одна цель — пересечь границу, а дальше не было пути. И тогда было очень тяжело эмоционально, но сейчас я достаточно часто возвращаюсь к этим эмоциям, чтобы вспомнить, как было, и что в целом любая сейчас проблема, она не проблема. Если вы спросите меня, задумывался ли я, чтобы вернуться в Россию, то я отвечу, что естественно, конечно, я думаю, что без этого никак, но только для того, чтобы повидать своих родственников, дедушку с бабушкой, родителей и всех своих близких. Это единственное, зачем бы я хотел вернуться. И я бы, наверное, хотел сказать, что в жизни, как оказалось, нету ничего интереснее, чем исследовать что-то новое, открывать для себя новые страны, новые языки, новый менталитет, новые различные какие-то вещи необычные, которые бы ты не смог увидеть, находясь там в своей стране, в каком-то вот в этом вот состоянии того, что ты все знаешь, и ты чувствуешь себя как рыба в воде. Для меня лично нету ничего интереснее, чем познавать что-то новое. Опять же, это лично мое мнение, типа, если для вас иначе, это может быть так, но я делюсь своим мнением и надеюсь, что есть люди, которые разделят его со мной, поэтому я реально понял за вот эти там 2 года, что ничего для меня нет интереснее, искренне говорю, нет ничего интереснее, чем исследовать что-то новое и открывать какие-то новые для себя вещи. И абсолютно все проблемы, которые тебе будут встречаться, если ты решишь пойти таким же путем, то это будут самые интереснейшие проблемы в твоей жизни, это будут самые, наверное, любимые проблемы и испытания, которые с тобой проходили, потому что когда ты будешь потом сидеть, грустить и вспоминать о том, что было где-то в Казахстане посреди ночи, в ливень, как ты хотел в туалет, а у тебя не было денег ни на бензин, ни на то. Если тогда оно казалось чем-то очень страшным и то, через что надо проходить в данный момент, то сейчас ты вспоминаешь и думаешь, блин, как было круто, как было вообще офигенно. И почему я тогда не понял этого? Почему я тогда не понимал, что чем больше испытаний и чем они сложнее, тем реально интересней, и чем ты больше, точнее, тем больше чувствуешь ты вообще, насколько получаешь кайф от жизни, насколько ты реально живешь вообще, а не просто проживаешь какое-то количество времени тебе там отведенное. И если вы спросите, появилось ли у меня желание возвращаться в Россию для того, чтобы жить там, то я отвечу 100% нет. Максимум, я говорю еще раз, я бы
приехал повидать родственников, увидеться со всеми, но уехал бы обратно. И больше скажу, у меня сейчас нет желания жить в какой-то определенной стране. Мой дом — это в целом вся планета. Просто как будто бы я еще не был во всех комнатах своего большого дома. И, возможно, это звучит как-то, не знаю, по-тупому, то, что я сейчас говорю, но это реально мои, типа, вот какие-то мысли, которыми я хочу поделиться, что весь мир, реально, он настолько, типа, необычный, настолько везде все по-разному, и я понял, что я невероятно хочу посмотреть абсолютно каждый вообще уголок, что я хочу побывать абсолютно везде, и что у нас не такая большая жизнь, чтобы исследовать только одну комнату. В общем, я хочу донести одну мысль до вас, что жизнь у нас одна, и что прожить ее нужно именно так, как хочется вам. Неважно, через что придется пройти, пройти это нужно, и нужно получать удовольствие от жизни, нужно жить, короче, по кайфу. Я уверен, что бы ни было вашей целью, что бы ни было вашим желанием, и что бы ни было для вас той самой идеей, которая решает все, обязательно нужно идти к этому, обязательно нужно проходить через все трудности, которые будут на пути к этому какому-то этапу вашей жизни. И все решаемо, абсолютно все проблемы решаемы, абсолютно все ситуации преодолимы, все абсолютно вообще в ваших руках. Нужно только делать, полагаться на себя, на своих близких и просто идти вперед. Нужно научиться ценить в моменте, потому что каждый момент в вашей жизни, если вы получаете от него удовольствие, то и жизнь становится круче. Это, я думаю, база. Поэтому спасибо вам за просмотр. Еще раз повторюсь, нас уже 1000. Я вообще невероятно рад этому. Мне даже не верится, что буквально несколько месяцев назад я не мог в это поверить. Для меня это вообще уже огромное достижение, что люди смотрят, что кому-то это нравится, что, вы подписываетесь, мы находим какие-то общие интересы. Не буду вас долго отвлекать. Еще раз спасибо, что посмотрели. Хорошего вам настроения, хорошего вам дня, вечера, ночи. Не знаю, что у вас. Пока-пока.